Ну что, всем привет, дорогие подписчики. Сегодня у нас очень интересная тема. Мы поговорим вообще поводок или рулетка. То есть я вот вам скажу, то есть вот на своем, то есть как бы стаже. То есть вообще вот поводок это самое лучшее, а не рулетка. Сейчас я вам вставлю видео одно, то есть где рулетка вообще не работает, то есть не страхуется. А вот поводок, он держит собаку, то есть, ну, вот, страхует, можно поддержать, вот. То есть, вот. А мы сейчас гуляем, так что подписывайтесь на канал, выбирайте, пожалуйста, поводочки, ходите, гуляйте с поводочками. Всем до новых встреч и ждите новых видео. Что-то я вообще пропал, ну, то есть буду стараться не пропадать. Так что всем пока-пока.